Активная система контроля мертвой зоны – это вспомогательные средства для предупреждения ДТП. Данная система помогает вам при смене полосы движения и предупреждает о наличии автомобилей в мертвой зоне. Кроме того, система может помочь избежать столкновения при помощи автоматического торможения, корректирующего курс движения. Вы можете включить или выключить активную систему контроля мертвой зоны при помощи кнопок на многофункциональном рулевом колесе в меню системы помощи водителю в комбинации приборов. Радарные датчики обеспечивают контроль областей, находящихся до 3 метров позади и непосредственно рядом с автомобилем. Активная система контроля мертвой зоны помогает вам, начиная со скорости 30 км в час. В случае обнаружения транспортных средств в зоне контроля, система предупреждает вас об этом при помощи индикации предупреждающего символа на боковом зеркале заднего вида. Когда вы включаете указатели поворота для смены полосы движения, загорается красная предупредительная лампа и дополнительно воспроизводится звуковой сигнал, который предупреждает вас о возможном столкновении. Если вы не реагируете на предупреждение, то активная система контроля мертвой зоны производит при помощи торможения корректирующее вмешательство в курс движения. Процесс торможения можно прервать при помощи нажатия на педаль газа или поворота рулевого колеса в обратную сторону. Узкие транспортные средства, как, например, мотоциклы, могут быть распознаны системой с опозданием или совсем не распознаны. Распознавание транспортных средств может быть затруднено в случае загрязнения датчиков. Активная система контроля мертвой зоны – это исключительно вспомогательные средства, которые не являются заменой вашему вниманию. Всегда обращайте внимание на ситуацию на дороге и окружающую обстановку.